Женщины все-таки опираются больше на логику, а мужчины на интуицию. Мы вообще претендуем на власть в обществе, в семье. Появилась критическая масса женщин, которым такое положение дел надоело. Ты не можешь быть в покое, ты хотя бы ногой болтаешь. Вот этот ген борьбы, он такой сильный, что я везде ищу поле боя. На самом деле жизнь, она совершенно по-другому выстроена. Но ведь брак — это не всегда история про квинтэссенцию счастья. Безусловная любовь – это залог успешности твоего ребенка. Селям алейкум, это проект Миркес, и сегодняшний наш разговор посвящен крымско-татарским женщинам. Я не буду скрывать, что этот разговор в таком составе у нас давным-давно уже состоялся. Здесь сидят не чужие для меня люди, это мои коллеги, мои друзья, и поэтому этот разговор будет очень личным, очень важным для нас всех. Шафика Гаспринская гордилась бы нами? Это такой сложный вопрос в том смысле, что если сказать, что гордилась, то как будто бы мы себе очень льстим. А если сказать, что не гордилась бы, то тогда мы должны сейчас раскритиковать друг друга за что-то. И поэтому нужно ли нам смотреть на контекст нашей истории с позиции Шафики Гаспринской? Это требовательность к себе? Или это скромность? Возможно, это сочетается друг с другом, и требовательность к себе, и скромность. Угу. Насколько вот эти женские стереотипы или стереотипы о крымско-татарских женщинах, насколько они глубоко сидят в нас, да? Насколько мы выстраиваем свое поведение согласно вот этим стереотипам? Гулия-ханым или Алиме-ханым, кто у нас? Я бы хотела вернуться в зоне женской ответственности. Давайте. Анатолия. Вот этим все сказано. Анатолия. Наш народ находится сейчас в той стадии смены гендерных, содержания гендерных ролей. То есть мужчина – это не только добытчик, а женщина не только хранительница очага, но мы еще остаемся в рамках этой вот стереотипизации, в рамках этих ожиданий. Поэтому мы уже это не делаем, но ждем друг от друга именно этого функционала. Здесь, опять-таки, возвращаясь к тому, что Анатолия, она ватан. То есть женская... Крымско-татарская система ценностных идентичностей, она, мне кажется, больше все-таки в формате сохранения, она женская. Вот, сохраняет женщина, поэтому главная функция женщины – это сохранение. И в данном случае, мне кажется, сохранение языка – это прерогатива, ну, как бы, не хочу меня сейчас, чтобы там подали, да, какому-то там остракизму. На самом деле сохранение языка – это все-таки женский функционал. Говорит с ребенком женщина, коммуницирует женщина, учит ребенка включаться женщина. Закладывает ценностные основы, знания языка, культуры, сказок женщина. Потому что, как ни крути, мы еще, ну, как, может, кто-то не хочет с этим согласиться, хочет согласиться, потому что наша основная функция – воспитание детей, воспитание формирование вот этой вот окружающей среды. Окружающую среду формирует женщина по ее содержанию. А по внешним форматам этой среды ее формирует мужчина. Поэтому ожидаемо, что, казалось бы, да, стратегическое мышление должно быть мужским. Думать на 2 шага вперед должен мужчина. То есть мы еще пока в системе ожидания вот это вот, это еще, наверное, это стереотип. То есть мы ожидаем, я еще, наверное, ожидаю от Вы витаете в облаках, Алиме-ханым. Ну, может, я девочка пока, ладно? Я бы вот тоже продолжила этот разговор и как раз-таки вот в этом ключе. Мне кажется, что мы действительно живем в таком социуме, в котором есть там некие социальные идеалы, где вот есть вот эти показатели должен, да, то есть это вот его прерогатива, это ее прерогатива. Но на самом деле жизнь, она совершенно по-другому выстроена. Да? Мы, интересный момент, что и мужчины, и женщины, они любят говорить вот этими вот категориями должен. Да? Мы все как бы поддерживаем вот стереотипы, некие образы и так далее, но жизнь, она развивается совершенно по-другому. И особенно в современном мире, мне кажется, очень трудно вообще распределять вот какие-то функции, вот, я не беру там природные функции, которые уже распределены, но иные функции, связанные с социальными ролями, они, мне кажется, не могут быть в современном мире привязаны исключительно к гендерной принадлежности. Вот женщина должна исключительно это, а мужчина должен исключительно это. И если мы все оглянемся вокруг, то мы увидим, что мы живем далеко не так, как должно быть. Да? И очень часто бывает, что это женщина, которая стратегию разрабатывает, не только семейную, но и стратегию организации и так далее. Это мужчина, который вот очень хорошо
поддерживают тыл, что ли, я бы сказала. То есть, ну, давайте будем честными. Да? Мне кажется, что мы тут собрались для честного разговора, не для того, чтобы говорить там о каких-то таких вот моментах идеальных. Идеального у нас и так очень много. Да? Социальные идеалы, мне кажется, это одно, а реальная жизнь, она другая. И давайте честно, вот хотя бы здесь и сейчас, как девочки, да, честно поговорим о себе, о нашем окружении, о наших семьях, вообще о нашем бытовании, в котором мы существуем сегодня. Давайте договоримся. Вообще, тут такая интересная история. Когда я училась на клинической психологии, наш преподаватель по нейрофизиологии, профессор, он сказал такую интересную вещь, что есть стереотипы, ну, если мы говорим о стереотипах в целом, то он разрушил один из мифов, когда сказал, что женщины все-таки опираются больше на логику, а мужчины на интуицию. Подождите. Да, хочется больше. Да, и это объясняется абсолютно... Ну, он объяснял это с точки зрения эволюции, то есть когда мужчина интуитивно убивал мамонта, женщине уже нужно было думать о том, что с этим грудным ребенком делать, и она максимально создавала условия, исходя как бы из той среды, в которой она находилась. И когда он это обозначил, конечно, это вызвало очень много эмоций, но он сказал, что это в том числе биологически обосновано. То есть если мы будем говорить о биологических различиях наших в том числе, то есть и здесь определенные стереотипы, но сейчас они уже успешно опровергаются. Хорошо, тогда говорить о женщине, о крымско-татарской женщине, вообще о женщине в контексте семьи, материнства, это, ну, скажем так, вне, точнее, контекста семьи и материнства, это уже феминизм или и эмансипация, или это просто вот биология, девушки развлекаются? Вне контекста семьи и материнства, ну... Это, наверное, веяние времени в том числе. То есть, когда мы перешли, а мы плавно переходим из большой семьи, где женщине нужно накормить 25 человек, в нуклеарную семью, да, где есть только муж, там, условно, ребенок и так далее, у женщины встает вопрос в том числе, то есть не только реализации как матери и жены, но и других возможностей, которые могут перед ней открыться. Если крымско-татарские женщины заговорили о самих себе в последние там 2-3 года, условно, да, там плюс-минус, о чем это говорит? Почему мы вот именно сейчас начали говорить о себе? Пришло время, либо стрессы и болевые точки вот оголили эти дискуссии, затребовали эти дискуссии? Я думаю, что крымские татарки на самом деле говорили о себе, когда они уже были участницами национального движения. Это же тоже способ сказать о себе. Они говорили о себе? Ну, мне кажется, что стать частью этого это тоже способ показать, что я могу больше, да, и женщины, которые как раз лишали себя, в том числе там, личной жизни, да, какой-то семейной истории, и вливались в национальное движение, это же в том числе условно самореализация, которая была возможна в то время и в том контексте, да, потому что это было все подпитано патриотическими чувствами и так далее. Но сейчас, когда мы потихонечку переходим из ценностей выживания в ценности развития, мы уже говорим о том, что мы можем развиваться и в других плоскостях, в других направлениях. Лилия Ханум, вот женщина в нашей крымско-татарской истории, да, она боролась за это право быть самостоятельной, быть первой, и отвоевывая это право, это было заложено то же самое природой, или это право, ну, скажем так, или история просто сделала свое дело? Крымские татары — нация, которая сформировалась здесь из всех тех, кто приходил. Кто приходили? Наиболее сильные, свободолюбивые, те, которые готовы были бросить свое и прийти сюда. Их же кровь тоже в нас. И, наверное, крымские татарки, они изначально несколько отличались. Вспомните, когда, ну, например, в мусульманстве муж, беря вторую жену, по идее, по законам шариата, он не обязан спрашивать разрешение у первой жены. Но в Крыму он должен, да, это было как правило, спросить, получить согласие первой жены. То есть все-таки здесь женщины как-то были обособлены. Но это так уже вот, если... Лирическое отступление. Да. Я очень часто думала о моей Зирабита. Она осталась в Румынии в 1947 году, когда ее мужа забрали, пришла советская власть, ее мужа забрали, она осталась с 2 детьми, беременная и со свекровью.
Она сумела собрать их всех, перевести в Советский Союз, потому что мужа забрали и посадили в Советском Союзе. Она искала по всем тюрьмам своего мужа. То есть это сила, это умение. И я думала, вот ее жизнь поставила в такие условия, что она вынуждена была стать такой. А потом я вспомнила другое. У меня есть фотография моей Бита. 28-й или 30-й год, где она учится на курсах, так, на обороте написано «Наша Троица», там курсы по подготовке в вузы и в ТУЗы, Симферополь. Она алуштинская девушка. То есть она изначально, Она не была то уже есть просто она домашней уже девочкой. ушла из... У меня есть одна ее единственная фотография, где ей лет 12 или 13, Харт Бабанс, получается, дедушка сидит, прадедушка, вернее, а она с книжками вот стоит, видимо, собирается в школу в белой блузке, в юбочке. То есть она уже изначально была немножечко другой. То есть многие сверстницы так и остались в Алуште. Она поехала в Симферополь, поступила. Она училась. То есть она уже была чуть-чуть сильнее. И вернувшись из-за рубежа в Узбекистан, то есть разыскивая мужа, она работала главным экономистом совхоза. То есть она уже не была стандартной. Это с одной стороны. С другой стороны, бабушка. Стандартно. Заметили? Ну, я имею в виду... Самостереотипы. Да. Да, наверное. Которые То есть мы все равно где-то вот в подкорке тянемся к тому, да? Я думаю, что это и влияние мужчин, мужской взгляд на нас, который мы сами тоже на себя проецируем периодически. И вот с другой стороны то же самое. Бабушки, которых, у меня с двух сторон бабушек и дедушек раскулачивали. То есть они вынуждены были уехать на Урал, в Сибирь, и потом они возвращались. Это сколько сил нужно женщине, чтобы сохранить детей, чтобы наладить быт каждый раз в новом месте. И одни, и другие, одни через Самару возвращались, другие через Мелитополь, оба вернулись в Крым. Со стороны отца дедушку расстреляли в 1938-м, когда про все узнали. Опять женщина остается одна. Ну да, у нее уже взрослые дети, но все-таки на чьи плечи ложится задача сохранить семью? На женские плечи. Я уже не говорю о депортации, когда опять мужчин рядом нет. О национальном движении сказала Мавиля Ханум то же самое. Наши женщины были рядом. На Красной площади в Москве фотографии, где женщины с колясками, с детьми, 87-й год. О чем это говорит? Ну вот, когда мы общались с мужчинами, да, и я высказала такую фразу, что очень часто, да, в наших семьях бывает так, что женщина принимает решение, женщина де-факто, она управляет, да, вот бытом и семьей вообще, но на людях делают вид, что мужчина главный. Наши мужчины на это отреагировали очень, ну, это мудрая женщина. Вот с моей позиции это игра в поддавки. Да, то есть мы уступаем мужчинам вот ту главную роль. Ну, уважь свое самолюбие, пожалуйста, будь главным на людях. Ну, учитывая, что у нас с вами, Ленора Ханум, очень похожие характеры, вот я, честно вам скажу, искренне, ну, совсем не понимаю этой игры. Вот. Либо ты лидер, либо ты действительно вот, решаешь, ведешь и делаешь, либо что ты тогда играешь в эту игру? Вот, то есть мне кажется, это не женщина мудрая. Но при этом закономерный вопрос, мужчина что из себя представляет, который позволяет такие вещи делать? Кто в доме хозяин, я или кошка? Вот, ну как-то вот, публично я, конечно же. Мой характер прямолинейный, да, я этих вещей не понимаю и не принимаю. И сыновей надо воспитывать. Если ты лидер, то ты лидер, то решаешь здесь ты. Это не значит, что Пал отжался. Не это я имею в виду, а я имею в виду прежде всего ответственность, которую ты несешь за семью, ответственность за решение, которое принимает, ответственность того пространства, в котором живет твоя семья, ответственность за будущее своих детей. Причем ты понимаешь, что ты несешь ее в прямом смысле, а не так. Я сейчас тут главный, вот, а вообще все это твоя головная боль, и вот тебе надо, ты и делай. Мы вообще претендуем на власть в обществе, в семье. Ну, давайте начнем с семьи, в обществе. Для нас это вот такая потребность, или мы просто делаем свое дело, и у нас так получается, что мы управляем? Ну, власть — это же понятие на самом деле очень гибкое, в том смысле, что
власть — это не обязательно быть первым там, в семье, на работе. Власть — это даже в отношениях с детьми женщина в позиции власти и силы находится, потому что от нее зависит жизнь этого ребенка. И поэтому власть — это наша, на самом деле, биологическая потребность, да? Это потребность нашего мозга. Но то, как она реализуется, врач в больнице, он тоже имеет власть, да? И учитель в школе имеет власть. Мне, честно говоря, как человека не семейного, я сразу обозначу это, да, что я теоретически рассуждаю в этом контексте, мне кажется, что борьба за первенство — это проигрышный вариант. Вы в одной лодке, вы одна команда. И то, куда вы поплывете, да, если кто-то будет одним веслом в одну сторону, кто-то в другую, то вы будете просто крутиться по кругу, да. И поэтому мне кажется, что сейчас, во-первых, это очень индивидуальная история, кто в семье, да, это то, как люди договорились в отношениях, если они смогли договориться, и то, как они вообще воспринимают семью. Мне кажется, что я просто неоднократно слышала историю про то, что кто первый, как стать первой, как подвинуть и выйти там на первую роль, да. И мне это не совсем понятно, если вы конкурируете, то тогда получается, что вы чем-то меряетесь, да? Но мужчина и женщина, зачем им конкурировать, если вместе в команде они могут дополнить друг друга и создать нечто более сильное, чем каждый из них будет делать это отдельно. Семья не ристалище, не рыцарский турнир. Да. Вот. Это действительно никто кого. А семья — это рядом, семья — это плечо. Вот когда и мужчины, и женщины это понимают вместе, и, главное, воспринимают это правильно, да? Ты главное, туда я тебе сейчас не так в в этом и дело. проблема, что, опять же, мы не будем, да, абсолютизировать, что все мужчины так себя ведут. Нет, абсолютно. Но мужчины ждут, скажем так, принятия решений от мужчин, да? То есть они ждут ответов на вопрос «займи денег», да? Вот, этого ответа они ждут от мужчины, не от женщин. Их почему-то коробит, когда женщина в семье, допустим, принимает эти решения. Вот, то есть вот эти вот «должен», «должна» и так далее, они, скажем, мне кажется, они просто ставят людей в тупик. Да? Мне кажется, что они просто, когда у человека нет этой способности, когда человек не готов ни эмоционально, ни морально, никаким образом, а он должен это делать, мне кажется, это загоняет его в какую-то ловушку абсолютно. Знаете, мне кажется, женская природа как вода. Она заполняет пустоты. Вот не может мужчина принять решение. Никто же не рассуждает об этом. Вот сейчас я буду принимать, через 15 минут я приму вот это решение. Нет, не может мужчина принять решение, а условия требуют его. Значит, его примет женщина. Не может мужчина заработать денег, значит, будет зарабатывать женщина, потому что по-другому твоя семья существовать не будет. Поэтому я конечно, не буду рассуждать о природе, да, первоначалом огонь или вода, но мне почему-то женская природа кажется более и мудрость женщины, быть этой водой. Там внизу будут быть скалы, еще что-то, а наверху это ровная поверхность. Вот. Это ровная поверхность для своих детей прежде всего. Вот. Для своего, опять-таки, понятие мужского и женского очень неоднозначно. Я не хочу сейчас об этом говорить, я больше в контекст на детей уйду. Почему же? Давайте поговорим об этом. Я в начале передачи сказала, что у меня природа кентавра, да? Поэтому мне трудно. Прорывается. Да, мне очень трудно говорить. В рамках девочки все-таки природа женская, это лично моя... Мы опять себя загоняем в какие-то рамки. Поэтому женщина, это природа женская, еще раз, она заливает пустоты. Вот мне так это кажется. Сколько я наблюдаю за друзьями, за коллегами и за близкими и так далее. То есть ты все равно наблюдаешь, ты работаешь с людьми, у тебя есть опыт определенный, да? И вопрос, какую систему координат мы вкладываем, к чему я говорю, да, то есть я даже не говорю о женской самореализации. Честно вам скажу, поверьте мне, мы говорили, Эльмира Ханум сказала в самом начале честность, да, я очень хочу, чтобы мне поверили. Вопрос самореализации в моей голове никогда не стоял. Вообще, я делаю то, что мне нравится, да? Да, как вопрос он не стоял. То есть, самореализуюсь я или не самореализуюсь я? Это на благо моей семьи, либо вне блага моей семьи. Это принесет какие-то дивиденды моей семье, либо не принесет какие-то дивиденды моей семье. Все, в этих рамках ты живешь. Вопрос личной самореализации, да, очередной 335-й корон на твоей голове вообще ни о чем не говорит. Поэтому
Опять-таки, женщина, мне кажется, живет больше в формате, вот, ну, мне так кажется, опять-таки, говорю, в формате вот такого вот семейного, может, не физического выживания, да, а, допустим, вообще в целом семейного. То есть ребенок должен прийти и говорить, он не должен бояться. Конечно, у женщины власть. Вообще властные отношения – это элемент социального взаимодействия в целом, всегда это было. Вот. Но ребенок должен не бояться прийти сказать. И начинается, что он там разбил посуду, либо не разбил. Вот как только у ребенка не должен быть страх. То есть семейные отношения – это не отношения в доминирующее подчинение, либо доминирование. Это не об этом. Семейные отношения – это о доверии. Семейные отношения – о том, что тебе хорошо. Семейные отношения, что ты придешь и скажешь, там, папа, я разбил, там, или мама, я разбила вазу, а папа, я разбил машину. И ты за это, конечно, не отлистаешь, так, ты не получишь за это, да? А в том, что вот это доверие. Конечно, ты понимаешь, что сделал плохо, но ты знаешь, что в любом случае твоя семья – это твой тыл, это твой фронт, том, который вот он Тебя будет за примут тобой, любым. тебя примут в любом состоянии. Вот это важно. Ну вот здесь как раз хочется вернуться к разговору мужчин, когда говорили о счастье, что важно дать детям счастье. У меня сразу возникла поправочка такая, что мне кажется, что важно дать детям любовь. То есть эмоционально вовлеченный контакт должен исходить от обоих родителей, и вот это полное принятие вне контекста, оно очень важно для ребенка. Ну, это как бы, наверное, уже с точки зрения психологии я говорю. И когда этот личный опыт есть, и когда ребенок ощущает себя любимым, то тогда ему не нужно уже доказывать остальным, что он хороший, чтобы его полюбили. Потому что мне кажется, что поколение советское и постсоветское, оно часто занималось тем, что оно доказывало окружающим и пыталась вписаться во все рамки правильности, хорошести и так далее, просто чтобы получить вот это признание, заслужить любовь, да. Любовь нужно заслуживать. Вот на самом деле ведь нет. Любовь не нужно заслуживать. Тебя любят, либо любят, либо нет. Нельзя любить ребенка, когда он только хороший, и не любить, когда он там, например, нашалил, да. Ребенок должен ощущать, что его любят в любом состоянии, и это очень важно для его самооценки и для его взаимоотношений с миром. Если позволите Да, ремарку, конечно. да, вот по поводу там, мудрости женщины, которая не выпячивает там свой высокий статус в семье и так далее. Мне кажется, что, во-первых, не знаю, кто называет это мудростью, это мужской взгляд, либо это все-таки женщина считает, что это мудро. Да. Я думаю, что это мужской взгляд. А может, нам удобно так Во-первых, думать, что потому это что мудрость? когда женщина занимает там, лидерские позиции в семье, мне кажется, что это в первую очередь это необходимость. Это не потому, что ей хочется, это не потому, что она всегда мечтала об этом, хотя есть такие женщины, наверное, которым это действительно нужно. Но, как мне кажется, в первую очередь это необходимость. То есть это необходимость, потому что кто-то должен нести ответственность, кто-то должен принимать решения. Да? Другой вопрос в том, как это выдавать на публику. То есть один вариант, это можно всем показывать, можно говорить, ну, вот, посмотрите, у нас такая семья, вот я Примите тут, я нас тут такими, главная, да, у нас все так. Другой вариант, это когда женщина играет в те социально установленные правила и нормы. То есть не принято в нашем социуме крымско-татарском, чтобы женщина была главой семьи. Даже если она принимает все важные решения в семье, надо на публике показывать, что это не так, что вот тут есть он, родимый, да, и делает это все он. Вот мне кажется, что вот ваш был вопрос, Ленора Ханым, почему мы сейчас так много стали говорить о себе. Мне кажется, потому что назрела необходимость все-таки Пересмотра? пересмотра, потому что появилась критическая масса женщин, которым такое положение дела надоело, которые хотят, вот опять возвращаясь к своему тезису о честной игре, о честном разговоре. Но если у нас вот так, почему мы должны играть в эти игры или в спектакль, используя ваш как бы вокабуляр, да? Почему мы должны это делать, если для этого нет каких-то оснований? Кто устанавливает эти нормы? И как долго они могут продержаться? И вообще какая польза социуму нашему крымско-татарскому от того, что игры? мы играем в эти игры? Кто Кому бенефициар? Ну, это Мужчина, задача. его самолюбие, ну, прекрасно. А семья, да, а дети. То есть вообще как бы развитие народа как такового. То есть пока мы не поставим себе нормальный диагноз, то есть мы не скажем, что наше положение вот такое, мы не сможем дальше двигаться, потому что мы не знаем, что дальше делать. А мы все время ходим по кругу. Вот мы тут, вот так, вот так, вот так, и это никуда, это не прекращается. Мы нарисовали себе стереотипы, и в рамках этих стереотипов движемся. Вот мне кажется, вот что это за потребность вывести это на чистую воду? Это потребность вернуть мужчине ответственность, либо это потребность все-таки показать, что я, ну, как бы, сори, я рулю.
И Мне вот кажется, что это потребность в честности. Мне кажется, потребность в честности. Ну, у меня такое ощущение, потому что, ну, вот я по своей природе, я не люблю играть в правила, да, то есть я готова разделить отношения, да, разделить обязанности и ответственность, да, если я могу это сделать, отдай мне это и доверься мне, все, я это вынесу, вырулю, решу, найду и так далее. Если ты можешь заняться вот этой частью, да, там, семейной ответственности, там, личной ответственности, не суть, да, будь добр, тащи на себе, да, и, ну, в совокупности это даст прекрасный результат, мне кажется. Просто вот эта вот игра, ну, меня всегда напрягают эти игры, потому что, ну, я вижу фальши, и ну, как в личных отношениях можно допустить вот эту нечестную, неправильную игру? В личных отношениях фальши не может быть. Мне кажется, это закладывает, ну, определенную нечестность, это закладывает, ну, какую-то трещину, что ли, в этих отношениях. Ну, у меня такое восприятие. Когда мы выполняем или пытаемся играть ту роль, которая нам не природна, не наша роль. Что мотивирует женщину? Встать и идти дети. Вот. А опять-таки мотивирует женщину, мне кажется, вот то, во что она включена. То есть, если Интерес? Где-то интерес, где-то, может быть, необходимость понимания того, что «а если не ты, то кто?» Вот такой, потому То что... есть, если бы был бы кто-то другой, она бы этого не делала. Я думаю, что да. Если бы кто-то взял бы вот понятие ответственности, если кто-то берет ответственность, женщина никогда, ну, природа женская такая, не будет переть и забирать эту ответственность. Вот. Мне кажется, это очень важно в том плане, что женщина мудрая женщина. Извините, забыла, что я мудрая. Да нет, женская потребность в том, что она не будет идти на охоту, когда у нее есть потомство. Но когда ей некому пойти на эту охоту, а потомству надо выжить, она пойдет, может, не на охоту. Пойдет, соберет корешки. Это же не только женская природа. Если, ну, скажем так, мужчина вынужден там воспитывать ребенка и так далее, ну, по каким-то там обстоятельствам, у него будут вот эти вот инстинкты точно так же, эти навыки приобретать. Ну, разве что родить не сможет пока. Можно я добавлю новых красок в наш разговор? Красок, возможно, за которые меня там начнут, может быть, жутко критиковать. Но есть ведь большая категория женщин, которые себя определяют не в категориях семьи, детей и так далее. Понимаете? Для которых там есть совершенно другие какие-то импульсы, которые ими движут. Та же самая самореализация, как бы мы ни отнекивались, не говорили, что это не важно для нас, но это, мне кажется, что это луковство на самом деле. Да? Спасибо, Эльмира Ханум. Это не ваш огород камень. Это мимо. Понимаете, мы работаем с молодежью. Вы знаете Алиме Ханум, девочка. Много таких примеров, я думаю, когда молодые девушки сегодня, и не только молодые, но и среднего возраста, их коробит, когда начинают вот нутро женщины, природа женщины, не знаю, ее там какие-то настроения и так далее определять исключительно через какие-то семейные отношения. Я сама слышала своими ушами эти возгласы: а если не через семью, неужели нет других возможностей? То есть вся моя траектория, она что, вот, да? А если я хочу по-другому пойти к колее, то есть что делать с этим? Понимаете, вопрос в том, что мы не можем вслух об этом говорить, потому что заклюют и скажут, ты не Уже говорят. Да, но очень робкие голосочки, потому что если говорить об этом громко, вот как мы сейчас сказали, и там будет, наверное, много чего прилетит, да, но ведь понимаете, насколько это резонирует с тем, на что ориентирован наш социум. Но ведь есть такие женщины, их очень много, которые просто восстают против того, что ну не надо нас сводить вот к этому узкому этому. Семья и дети — это не все, что мне нужно в этой жизни. В этом дискуссии через 15 лет у нас станет вопрос о том, что такое крымско-татарская семья. Уже стоит. Он станет в формах его в том плане, что она не будет вот нуклеарная, о которой говорил Мавиля Ханум. Опять-таки, почему потребности другие будут? Но исследования показывают, что американцы, которые ушли раньше в историю нуклеарной семьи, да, еще в 60-е годы, это тоже не сработало, потому что в итоге очень стал высокий процент одиноких мам, да, и одиноких мужчин, вырос возраст, в принципе, когда люди вступают в брак там, и так далее. И сейчас исследования говорят о том, что американцы делают все для того, чтобы вернуться в какой-то социум, где можно объединить, пусть не по родству,
но по каким-то интересам, условно, по каким-то потребностям группы людей. Они создают, более того, такие сейчас же очень популярные таунхаусы, да, когда несколько домов рядом, люди как будто бы вместе, но как будто бы и нет. И я думаю, что мы просто находимся еще в начале этого пути, да, когда мы разделяемся, пока мы вот только уходим в эту нуклеарную историю, да, когда там пара молодая хочет жить отдельно и так далее. Но возвращаясь к фразе Эльмиры Ханум по поводу женского счастья, скажем так, обозначим это так. Я, например, в Крыму очень часто слышу историю про то, что когда мне говорят о замужестве, мне говорят: я хочу, чтобы ты была счастливой. И кажется, что счастье заключается исключительно в том, чтобы выйти замуж и родить детей. Я никогда в жизни не стану спорить с тем, что ребенок — это, наверное, все-таки самое большое счастье для женщины. Я часто это слышу от матерей, но ведь брак — это не всегда история про квинтэссенцию счастья и про пик счастья, да? И часто это бывает даже наоборот. И тогда этот стереотип начинает разрушаться. А если я выйду замуж, буду ли я счастливее, чем я есть сейчас? Мне кажется, нам всем надо просто принять факт, что мы все разные. Все женщины, они очень разные. У нас разные потребности, и у нас разные пути к счастью. Да? То есть не надо всех вот в одни рамки поставить. Вот мне кажется, когда мы это примем, тогда наша картина, она станет более какой-то вот понятной, наверное, так. Равно как и мужчины. Они все абсолютно разные, и требовать вот по шаблонам от них одинакового поведения, ну, мне кажется... Это, знаете, когда вот будут границы понятий, у каждого, вот вопрос самореализации. Это же не только стать лидером, стать руководителем. То есть для кого-то самореализация, вот я очень хорошая хозяйка дома. Конечно. То есть и она реализовалась полностью. Вопрос, у нас просто очень часто, может быть, мне так кажется, может быть, я не права, но когда мужчины говорят о женщинах, там вот о реализации женщин, они имеют в виду вот, когда она вышла, да, карьерист, вот у них реализация женщин в части профессиональной, как специалиста, как лидера, это обязательно некоторый негатив, некоторая ирония, сарказм. Для них женщина должна реализоваться только вот в пределах семьи. А я думаю, что у женщин у нас же очень много вариантов самореализации, и поэтому главное, вот, если каждый определил для себя, я вот в этом счастлив, я реализован вот так. И главное, чтобы ему, опять от честности, чтобы ему не приходилось играть игру. Я умею вот это делать, и я счастлива в этом, и мне не нужно говорить, что да нет, это для меня не важно, вот для меня важнее то. Ну, вот быть искренними. Да, я за честность, опять же. Искренность Я за в честность. отношениях. Да. Самореализация тоже обросла очень большими стереотипами, да, то есть В том числе. это же стала история про успешный успех, да. Ну, правда, это та история, которая фонит вообще отовсюду. И часто этот успешный успех измеряется популярностью, там, условно, в социальных сетях и там финансовой какой-то составляющей, да. Это, кстати, успех в рамках ценностей выживания, да, что является критерием успеха. И на самом деле я много думала об этом, потому что это навязывается, и ты начинаешь как будто бы вовлекаться в эту гонку и начинаешь мерить себя этими критериями. А потом ты останавливаешься и говоришь: стоп, это не мое. Это не то, что подходит мне в качестве измерения. Но тогда получается, что ты не совсем вписываешься в тот контекст, в котором ты есть. И вот здесь как раз важно принять эту разность. Важно принять, что женщина, которая реализована в материнстве, и она получает от этого удовольствие, это значит, что она самореализована. И это не значит, что ей нужно бежать там и срочно достигать успешного успеха. Бегать за 365-й короной не стоит, да? Не стоит. И вот мне кажется, очень важно ту систему координат, систему ценностных координат, которую ты себе видишь. Если мне так хорошо, условно, да, выращивая цветочки и встречая детей со школы и внуков со школы и провожая их, тогда, значит, это и есть счастье. Счастье — это очень интимно, это внутренний покой. Вот если в этих условиях хорошо, вне важности, какие игровые фишки на твоем поле. Вот это и есть счастье. То есть вы правы, понятие счастья очень личное, очень интимное оно. Его нельзя мерить общими колопами, общими лекалами, общими сантиметрами, миллиметрами, углами, градусами и прочим.
Вот. Нет системы координат для измерения счастья. Счастье – это внутренний мир, внутренние ощущения. Вот. Для кого-то бег и карьера – это очень тяжело. Ну, Господи, зачем? Вот. А кто-то без этого не может уже. Они даже не кайфуют, ты вынужден, и ты привык к этой жизни. Ты не можешь быть в покое, ты хотя бы ногой болтаешь, понимаете? Вот, ну, откровенно, да? Ты не можешь просто, извините, угомониться. Вот, потому что это твой образ жизни, и ты его принимаешь, это твое. Не нравится – меняй. Счастье в том, что еще менять все это. Ну вот, можешь, знаете, поменяй. тут тогда же возникает вопрос, наверное, он в меньшей степени возникает у людей там 30+, да, которые более или менее уже прошли какой-то путь, у них есть какой-то опыт, но чаще всего мы там в крымско-татарской еще истории, мы там до 30 должны выйти замуж, да, но на самом деле это может быть еще возраст, когда человек даже не знает себя и не знает, что для него является вот этим интимным счастьем, и он пытается в эту колею общественную, выстроенную веками, да, там, и стереотипами, и установками родительскими, он пытается в нее влиться, а потом понимает, мне это не подходит. Оказывается, это не мое счастье. Ленора, вот здесь вырежешь, можно я скажу? Вырежешь. Почему? Дай слово вырежешь. Потому что все глупости надо делать по молодости. Я это не вырежу. После 30 ты говоришь, оно мне надо. Это нельзя вырезать. Это нельзя, нет. В понедельник на работу. Нет, я это не вырежу. Ленора, не будь. Смотрите, мы заговорили за счастье, но вот счастье, оно же эмоционально, да, оно ощущается. Его нельзя замерить какими-то рациональными вещами. Счастье – это чувство, счастье – это эмоции. Там, где эмоции, там безопасность. Я вот хочу поговорить про наши женские чувства, да, про нашу безопасность и вот и в том числе про нашу конкуренцию внутривидовую конкуренцию. Но начать этот разговор я хочу с маленькой цитаты из прекрасного текста. Автора я не буду называть, автор сам себя озвучит, если захочет. Это про чувства. «Я люблю тебя. Да, я смогу прожить без тебя, если так сложатся обстоятельства. Да, я полноценна и без тебя. Ты не заплатка на дыры в моем сердце. Ты не пластырь для моих ран». У меня такой вопрос. Женщина, любящая женщина, женщина, которая открыла свои чувства, да, открыла свое сердце, насколько она ранима, насколько она в безопасности? Как автор текста? Я хочу сказать, что мне кажется, что у нас очень долгое время был стереотип о том, что чувство — это слабость. Что вот не говори о своих чувствах, иначе ударят именно туда, там, и так далее. То есть нельзя плакать, там, и так далее. Но я поняла, что чувство — это сила, потому что ты в первую очередь честен с самим собой. Когда ты честен с самим собой, тебе, в принципе, не так принципиально, какие волны вибрируют вокруг тебя, потому что ты знаешь себя, ты знаешь, что ты можешь, на что ты способен, ты знаешь, что ты чувствуешь. И вот этот честный разговор с самим собой, он делает тебя очень сильным. Мы готовы откровенно говорить о своих чувствах? Я сейчас имею в виду и мужчин, и женщин. Насколько у нас в крымско-татарской среде откровенный разговор про чувства не считается слабостью? Мне кажется, мы не готовы говорить на очень многие темы вообще внутри крымстарского сообщества. Я иногда думаю, почему это происходит. Мне кажется, потому что мы очень долго живем в каком-то состоянии такой осажденной крепости. Вокруг враги, и нам какую-то лишнюю информацию вовне, в это публичное пространство лучше не выдавать, ибо будут какие-то последствия. И мне кажется, это распространяется на очень многие какие-то внутри крымско-татарские процессы, которые мы переживаем. Мы о многом предпочитаем публично не говорить, например, о внутривидовых всяких наших конкуренциях и так далее. Но и чувство — это тоже что-то, что лучше не показывать публично, ибо может быть больно, потому что туда будут бить, да, потому что этим воспользуются твои конкуренты, твои недоброжелатели. И поэтому мы, конечно, очень сильно себя цензурируем. Да, то есть мы фильтруем,
постоянно вот такой самоконтроль, что мы говорим и как мы себя вообще репрезентуем. Но я думаю, что даже сейчас каждый из нас сидит как на иголках. Просит что-то вырезать. Да, просит что-то вырезать, и все равно занимается самоконтролем. Мне кажется, что это такая не очень хорошая вещь, потому что она вот забирает эту энергию. Вместо того, чтобы ее направлять на созидание, вместо того, чтобы открыто думать, мыслить, творить, мы себя вот эту вот энергию тратим на то, чтобы себя вот в рамках удерживать, а бы чего не вышло. Ой, Да? тут просочилась, давайте заплаточку поставим. Да, потому что, ну, все же научены из нас горьким опытом, когда там прилетает за что-то, потому что мы настолько... мы сейчас в другую сферу уйдем, боюсь, что не про чувства, но вообще про то, что с нами происходит, когда мы, не знаю, несчастный народ, который так и не научился учиться на своих ошибках, на своих трагедиях, да, когда мы по кругу ходим, на одни и те же грабли наступаем, и никак не можем понять, что нам надо сделать шаг в сторону. Выйти да, из этой спирали. выйти отсюда. Да? То есть, и, к сожалению, это, не знаю, это у нас на роду написано, или мы так устроены, такова ментальность, но мы какие-то в этом плане ненаучаемые, что ли. Да? Вот, что должно с нами случиться, чтобы научились мы по-другому выстраивать свои отношения друг с другом, с внешним миром. Почему-то у нас не Ну, получается. для этого нужно заглянуть в себя. Мне кажется, у крымских татар это не совсем принято. Почему, Мария Ильхановна, как психолог? Мы передаем из поколения в поколение историю про борьбу с внешним миром, правда. И никто не заглядывал в борьбу внутрь себя, внутри своей семьи даже, внутри межпоколенческих историй. И вот это вот желание, я заметила за собой в какой-то момент, что вот этот ген борьбы, он такой сильный, что я везде ищу поле боя. И плюс женщина в доспехах и с мечом, это же тоже, это Жанна д'Арк. Зачем мы делаем из себя Жанну д'Арк? Хорошо, тогда еще вопрос, немножко оставим эту тему жертвенности, тему героизма женского, про эмоциональность. Лилия Ханум, вот хочу спросить вас про женскую эмоциональность. Они много говорят, на нее все списывают. Это преимущество, это слабость или это инструмент? У меня такое впечатление, что вопрос про женскую эмоциональность задан именно мне, не просто так. Вот нам тоже так показалось, я чувствую. Я не ошиблась. Да. В различных ситуациях по-разному. Я как человек эмоциональный, ну, как мне кажется, как я себя оцениваю субъективно, я чувствую, что иногда это мне мешает. Сказать, что эмоциональность — это инструмент, я не могу, потому что мне кажется, что эта вот данность, она была со мной всегда, и мне очень трудно. Я не актриса, то есть если бы у меня была другая профессия, я не к тому, чтобы как-то уменьшить значимость других профессий, но я имею в виду, что если человек профессионально умеет использовать вот именно там эмоции, то, наверное, да, он сможет это использовать как инструмент. Я эмоционально по натуре, то есть мне кажется, что я такой родилась. И поэтому мне сложно будет это использовать инструментом. Сказать, что это сила, нет. Например, в профессиональной деятельности это некоторая вот сложность. Это мешало. Я как человек, который 17 лет проработал на госслужбе, могу это сказать уже с высоты опыта. В семейных отношениях, если это эмоции любви, восторженности к своим детям, к своим близким, то, наверное, это замечательно. То есть это сила. Это сила. Это сила, которую ты передаешь своему ребенку. Я абсолютно уверена, что безусловная любовь — это залог успешности твоего ребенка. Он будет сильным, он будет успешным, если он чувствует вот эту эмоцию безусловной любви, счастья, которое там вот ты изучаешь. Поэтому дома это нормально. В профессиональной сфере мне это немного мешало. Ну, я могу сказать только о своем опыте. Как инструмент. Я не рассматриваю. Что делать с нашей эмоциональностью? Ну, нам просто вот всегда, вот, скажем так, ну, ставят в вину иногда, да, вот нашу эмоциональность. Иногда нам приходится ее скрывать, да, дабы быть там успешной, равной и так далее. То есть, а надо ли оно? Это же вопрос проявления. Ну, то есть это все равно сказать, что мне делать с моей левой рукой или с моей правой рукой. Это же биология, ну, то есть это гормоны там и куча, совокупность факторов, да. И не только Вопрос, женских. Конечно.
Вопрос выражения, да, то есть как мы транслируем эти эмоции. И даже злость и агрессия, они могут выходить таким образом, чтобы не ранить все вокруг и не разрушить, да. Но вот этому как раз надо уже учиться, да, то есть выразить свои эмоции так, чтобы они не были там стрелой из лука кому-то в глаз. Мы признаемся себе в том, что мы злимся, или там испытываем грусть, или печаль, или наоборот радость, да, и мы себе говорим о том, что я сейчас это чувствую, я имею на это право, потому что часто же детям как раз запрещают испытывать эти эмоции, и мы вырастаем с ощущением, что если мы злимся, мы плохие, но нет, агрессия Это была природа. создана в том числе, чтобы защитить себя. Хорошо, такой вот еще один вопрос. Когда женщина ставит себе цели, с чем она сталкивается? Все зависит от того, какие она ставит цели. Потому что у нее могут быть она может поставить себе такую цель, которая не будет воспринята окружающими. То есть тут тоже несколько условий. Ее цель поддерживает цели семьей, близкими. То есть трудности, да, одни трудности. Воспитать там счастливого ребенка. Да все скажут: ой, да, конечно, мы с тобой, мы за. А если у нее цель, к примеру, стать руководителем предприятия. Женщина-стерва. Да, Стерва, вот я только хотела сказать слово. Или там, Клеймо получить поставлено. научную степень. А зачем ей это нужно? То есть все зависит от того, кто окружает, кто рядом. И вот эти вот сложности, если женщину поддерживает рядом мужчина, ее муж, ее мужчина, то это трудности другого плана, это трудности пробиться где-то там, это трудности выделить определенное количество времени. Да, да, да. Что бы мы ни говорили, в сутках 24 часа. Я думаю, эти вот постановка целей и трудности, ну... Нет проблем ставить цели. Я не хочу ставить женское, мужское, а мне кажется, опять-таки возвращаемся к системе долженствования, да, в семье. Все-таки, раз она семья, люди должны быть поддержкой друг друга, а не ермом. Вот. А ты диссертацию хочешь? Я тебе сейчас сделаю диссертацию, да? Ах, у тебя статья вышла, да? Какая нафиг статья? То есть дело не в этом. Дело в том, что... Мне говорили, зачем тебе это? Да, ну это вообще нормально, да? Ну, мелочь какая-то. Дело в том, что, понимаете, мне кажется, нужно не быть ермом на шее друг друга. Вот в этом семья. А быть вторым крылом. То есть даже вопрос не в том, что куда лететь, а лететь вообще. Вот в этом и есть семья. Вот. Даже если ты не понимаешь ценности, допустим, очередного проекта, там еще чего-то, да, то есть мы мыслим все в рамках вот такого вот успех измеряем статьями, да, Ваковскими. Индексом Хирша. Признаю, нет, вообще никакой индекс Хирша. В данном случае, мне кажется, это очень важно, вот именно сам процесс полета. Если семья, то люди летят вместе, и они летят, они где-то пашут, раз есть потребность в этом, да. Но вот вопрос, еще раз говорю, не женского целеполагания. Вот я еще раз говорю, я не мыслю в рамках достижения целей, честно не мыслю. Вот для меня как-то так, оно как-то само собой так получалось, как-то вот Мне так нравится, я делаю. Да. Мне нравится, я делаю. делаю. Вот, поэтому здесь опять-таки женское целеполагание, да, оно есть, но еще раз говорю, мне кажется, это не смысловое значение, а для женщины больше все-таки процесс воспитания, процесс жизни, процесс развития. Вот в женщине важен процесс. Но мне так кажется, я не знаю, может, мне так легко об этом говорить, вот, в том плане, что нет целеполагания в моей личной жизни. Я хочу еще такую вещь, вернуться к разговору с мужчинами, и тогда мужчины нам сказали, что предположили, точнее, да, выдали такое предположение, что женщина всегда хочет казаться слабой. Да? Я когда пересматривала этот выпуск с мужчинами и посмотрела свою реакцию, собственно, на свою реакцию в этот момент, и у меня как-то так вот естественным образом вырвалась фраза, что женщина ищет сильного мужчину. В моей версии это потому, что так интереснее, да? Потому что это интересный собеседник, интересный попутчик и так далее, и так далее. Да? А мужчины сказали, потому что женщина хочет быть слабой, поэтому она ищет сильного мужчину. Мы ищем сильных мужчин, чтобы побыть слабой, и всегда ли это заканчивается потом зависимостью? Что такое слабость? Не знаю. И я не знаю, потому что для меня, например, поплакать в сложную минуту — это не слабость.
То есть, ну, как бы человек имеет право на эти эмоции. Что такое слабость? Это не брать на себя за что-то ответственность или, ну, тогда это инфантильность. Ну, то есть я не могу здесь понять контекст, что значит слабая женщина. Это про что? Она созависима, она не развивается, не самостоятельная. Наверное. Ну, я вот для меня как бы очень сложно вообще как-то определить это понятие, потому что мне кажется, что человек не характеризуется чем-то вот таким одним, да. У каждого из нас есть очень разные стороны, мы можем в разных ситуациях очень по-разному проявиться. И, как говорила Алиме Ханум, что часто мы вынуждены быть сильными, потому что нам нужно, если там где-то, да, есть какие-то пробелы, нам нужно заполнить это вот этой водой, да, и женщина находит в себе этот потенциал, ресурс, и она как бы это делает, да. И тогда что значит быть слабой? Можно ли быть абсолютно слабой? Мне сложно Может сказать быть, об этом. слабость. То есть то, что вот, ну, в принципе, где-то считают слабой женщиной, вот она не сумела что-то сделать, она предоставила это сделать мужчине. Так может быть, это ее сила, она сумела сделать так, что она освободила поле боя, и она смотрит на это со стороны. Может быть, в этом ее сила? Да. Главное вовремя билетик купить. И посмотреть. На это кино, да? Мне кажется, вот понятие вообще слабости очень такое, даже в нашем дискурсе очень такое, не то, что неоднозначно, но как бы так, слово «пустышка». Потому что для каждого, опять-таки, Да, хочется дать определение. Да, о просто. чем Если мы? мы говорим О о чём? слабости, Нет то есть про четкого что это? понятия. Конечно, бетон Формулы нет. пойти сломать, да, слабые. Принять решение... Вопрос, чем ломать, подождите. Инструментальный подход всего лишь Вот и все. навсего. В конце концов, можно пойти надеть сильного, Заплатить, да. заплатить, понимаете? То есть вопрос слабости в чем? Мне кажется, вопрос слабости в какой-то мере в нашем обществе просто необладание ресурсами. Вот. Интеллектуальными, я не говорю о деньгах, интеллектуальными, эмоциональными, иными ресурсами. Вот. То есть ты слаб, когда ты не можешь на эту ситуацию повлиять. А когда ты можешь отстраниться, сказать, да пусть она идет, и, как вы говорите, Лейла Ханум правильно, да пусть она идет, и мой ресурс в том, что да не участвовать в этом, да бог с ним. Иди воюй, да. Иди. Вот, то есть понятие слабости, опять-таки, это вопрос содержания этого понятия. Вот. Мне как-то в какой-то мере, мне кажется, что это, опять-таки, просто необладание ресурсами. Вот в этот момент, конкретно в этот момент, подходящим для этого ресурсами. Ну, не тогда смогла. мы можем быть иногда слабыми, потому что ресурс — это штука исчерпаемая. И более того, наивно предполагать, что у нас есть отдельный ресурс на семью, отдельный ресурс на самореализацию, отдельно, Да. там, я не знаю, на друзей, Вёдрышко на родственников. Ведрышко одно, источник один. И, конечно, к какому-то моменту это ведрышко может просто исчерпать. Знаете, есть очень хороший такой видеоряд, может, кто-то видели, кто видел отличие женского и мужского мозга. Вот мужской мозг, все коробочки, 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 да. видели, да, вот, а вот женский мозг, этот вот Это сила или слабость? Сложный это механизм. многозадачность. Вот, это даже не это многозадачность. Но мне кажется, в формате, вот, я очень контролирую, честно скажу вам, делю вот этот вот режим дом, режим работа, стараясь в разные коробочки все-таки складывать, потому что все в одну ведерочко слить, это потом очень тяжело всем. Такие Вот. коробочки есть. В моем случае есть коробочки, честно. У меня коробочки, все в коробочках, все упаковано, некоторые запечатанные, сургучом залитые, так, чтобы не доставать и в подвал отправленные. Не, ну, условно, конечно, это... Ну что ж, мне кажется, у нас получился хороший разговор, но главный вывод, наверное, этого разговора заключается в том, что мы редко бываем честными друг перед другом, мы редко бываем честными с самими собой. Ну и самое важное, что нам все-таки пора пересматривать правила, общие правила игры. Блицы. Лейла Ханум, идеальная крымско-татарская женщина – это про бытовые победы или про интеллектуальные? Ой, я же не смогу очень быстро ответить. Опять-таки, что значит бытовые победы? И если вы бытовые победы, она сумела заработать денег, чтобы решить бытовые проблемы за счет использования чужого труда, то она это и то, и другое вместе, но больше интеллектуальное. Сагунс. Лейла Ханум, играть по правилам или создавать правила? Есть правила, по которым нужно играть, и есть правила, которые нужно создавать. Чох Сагунс. Алиме Ханум, принцессы науки или королевы быта? Ох, блин, а можно за анархию? Вот тут уже очень однозначно. Хорошо, анархия так анархия. Анархия, бессистемная, вот без жестких правил и оценочных суждений. Саунс. Эльмира Ханум, менять себя или мир?
Мир через себя. У вас были, по-моему, вопросы ко мне. Да, Ленур Ханум, мы хотели тоже, учитывая, что у нас разговор девочек о девочках, мы хотели тоже попробовать и вам задать вопрос. Вот скажите, например, что вы выберете, единство или плюрализм? Плюрализм. Продолжи блиц. В разведку с мужчиной или с женщиной? А с двумя можно? Это блиц. Блиц надо выбирать. Не знаю, у меня нет ответа. Каждый хорош там, где он хорош. Цель или процесс, Ленора Ханум? О, процесс, конечно. Чохсаунус — это был проект Миркес Гурушкенджи.